Хотів би запитати власне, про те, яким є зараз, якою є зараз е, структура організація Кавказського легіону, що це за добровольче формування і, власне, який бойовий шлях воно пройшло. Я розумію українську мову і навчаюсь. сейчас буду по-русски разговаривать, а в следующем эфире я постараюсь что уже украинскую мову размовлять. Наша организация в 2020 году основан был Грузия, неправительственная организация «Круглый стол. Свободный Кавказ». В 2022 уже с первых дней войны члены организации подключили в войне уже как э, Кавказский легион и уже два роки э, воюем против э, оккупационных войск РФ. Э, сам два года э, возглавлял и лично на поле боя командовал Кавказского легиона. Э, э, мы видим, что наш э, скромный внесок вносим э, защиту национальной и территориальной ценности Украины. И продолжаем, продолжаем, пока Украина не победит. Касаемо Кавказского Союза, это уже мы формировали, собрали это организации, сейчас организации со всего Кавказа. Это коалиция организаций, которые работают в политические направления. Есть военное крыло. Год назад создались, так сказать, военный комитет Кавказского Союза который возглавляет. А, в час я. И а, военный комитет входит а, 12 подразделений, а, кавказских подразделений, которые а, воюют а, на боссе Украины. А, это штаб а, координации с друг другом, что мы знали друг друга, а, знакомые были с друг другом, мы сделали также военную операции в 2023 году, где лично сам участвовал, это с батальоном Шейха Мансура и Кавказский легион, и результативный был э, э, этот э, задача, и мы его исполнили совместно. Так что у нас уже есть опыт э, работать между собой, в том числе в военном э, плане. Э, дальнейшие э, эти кавказские подразделения, организации политические, они стараются быть свободными и видят свет э, через войны Украины, э, как проиграет Россия освобождение своих народов и стран. И они этого заслуживают, потому что у Кавказа есть великая история, есть свой э, ким, флаг народ, и они заслуживают свободу, и они ни в коем случае не должны быть, э, находиться под Россией. Это лично мое мнение как грузина, как мы находимся в и так знаете географическом сердце Кавказа, и всегда э, мы ассоциируемся с Грузией, как э, сказать, сердце Кавказа. Поэтому мы считаем их нашими э, родственными э, людьми, соседами, и думаю, они заслуживают свободу и поддержку в этом всего. И мы сами подключены в этом процессе. Справді, такі теплі і близькі стосунки між українським і грузинським народом вони багато років тривають, і ми глибоко вдячні грузинським добровольцям, зокрема за той внесок в нашу спільну боротьбу проти російського агресора. Я нашим глядачам нагадаю, що навіть от цього місяця на харківському напрямку на початку червня загинув грузинський доброволець Хвіча Гвінджішвілі. І таких випадків, якраз коли грузини віддавали своє життя саме в боротьбі. Бі проти російської агресії, проти російських окупантів на українській землі їх на жаль вистачає їх багато цих випадків, і це, власне кажучи, змушує нас також схилити голову. І вшанувати подвиг якраз грузинських наших побратимів, які допомагають україн, українцям зараз у боротьбі. Знаємо про окупацію і грузинської території і росіянами. От для вас особисто і для грузинських добровольців зараз яка мотивація, яка причина того, що ви берете участь у саме в боях проти російської армії в Україні на українській території? Ну і ми розуміємо, що ну, Кавказ він різнорідний, там багато на. І багато народів е, проживає. Хто ще входить, зокрема, у структури от, з Кавказського Союзу, Легіону, де ви так само проводите свою боротьбу? Так. Мотивація у нас е, лична. Я сам з Абхазії, з Кутауті, родився, в 91 1919 при воїні, коли нас змусили. Е, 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 переселенцами стали уже с контрольной территории Грузии, потом уже 2008 год война, и Россия – это наш общий враг. Это первая мотивация. Украина дала нам возможность бороться уже совместными силами против врага. Я сам лично в 1991 был маленький, 4 года у меня был, я не мог защитить свой дом, 2008 был в эмиграции, и очень кратко была война. Чуть буквально пять дней я не успел доехать до Грузии. А сейчас есть возможность, что я воевал против нашего спинного ворога. И я думаю, что эта война закончится перемогой Украине и восстановится также территория ценность Грузии. Это единственная мотивация и главная решающая мотивация, то что у нас есть один враг, и мы с ними уже два раза столкнулись. Был очень много жертв, и мы знаем о терроризме России. И Кавказ целиком знает о терроризме России лучше всех. И в самой первую очередь Кавказ столкнулся с этим терроризмом. Касаемо организации, которые входят в Кавказского Союза, это организации Азербайджан, сторона Азербайджана, чеченская сторона, Черкесская сторона, Тагестанская сторона, Нагайская сторона и грузинская сторона. Мы работаем уже два рока вместе, совместно. У нас это получается. Мы делаем шаги, осторожнее шаги. Мы также стараемся сформировать структуру, взаимодействовать с друг с другом, как политические направления, которые последние работы, и мы участники в этом работе, признание от Верховной, от Верховной Рады оккупированной территории Чеч -Чеч Чечню, это недавно был, также Ингушского комитета, который, ингуши, которые правительство изгнания, их не признание, что они могут создать свой, свою государство, дали такую возможность. Также сейчас идет работа, у нас был проведен конференция, так сказать, музей Голодомора, где мы обсуждали тему геноцида Черкезии, который при Саакашвили признал Грузия. И Чечню, в том же Святгам первый президент Грузии признал первым как независимым государством, также идет сейчас признание от Украины. И я думаю, что этот процесс будет продолжаться уже Евросоюзу и весь цивилизованный мир признан э, э, свобода и независимость э, народов э, Северного Кавказа. Также в военном стороне мы работаем и, так сказать, вносим свою долю в защиту Украины. Мы тут наши подразделения уже получили опыт новому войне, который мир еще не помнит. Сейчас в Украине идет совершенно новая война, и каждый днем уже идет, так сказать, новые технологии, и это уже сложная война. Мы тут обучаемся. Да, к сожалению, у нас есть потери, у нас есть ранение, так сказать, и война свой след оставляет. Но у нас есть мотивация, мы боремся за свободу своих народов. И это самая важная и сильная мотивация, которой Россия не сможет убить каждого из нас. Ладо, дякую вам за цю розмову і загалом за ваш внесок у боротьбу проти російських окупантів. Я думаю, що в разі, власне кажучи, продовження війни вже проти російських окупантів у кавказькому регіоні. Згодом багато українських добровольців підтримає цю боротьбу. А боротьба це обов'язково буде на Кавказі проти росіян. Росіян треба гнати з усіх регіонів, де вони простягають свою окупаційну лапу. Тому дякую дуже за внесок. За боротьбу і за цю розмову ладогам сахурдія з нами був на зв'язку. якраз ночільник Кавказського союзу і легіону добровольцы